Ребята, всем привет! По поводу выбора мне нового мотоцикла в лидеры выбивается Kayo T4, потому что на него есть ПТС. Но мне тут сообщили, что совсем скоро появятся новые интересные варианты с ПТС. Поэтому 24 мая я отправляюсь в Санкт-Петербург на открытие нового мотосалона Rolling Moto, где смогу посидеть и на T4, и, возможно, на вот этих новых мотоциклах с ПТС. А для тех, кто хочет продолжить обсуждение уже лично со мной, также приезжайте 24 мая в город Санкт-Петербург на Богатырский проспект, дом 14, корпус 2. Будет открытие официального салона Rolling Moto. Для всех посетителей там будет развлекательное шоу и тест-драйвы мотоциклов. Так что приходите и будем выбирать.